Всем привет, ребята! Сегодня мы будем открывать киносюрприз. Давай откроем, посмотрим, что там. Всем ребятам показывай. Ух ты, интересно, что же там будет? Это... О-о. Смотри, еще один какой. Давай, иди подымай. О, смотри, еще один. Ну иди туда. Да, еще. Кто там такой? Папа, смотри. Показывай сюда. Всем. Ух ты, это же черепашки-ниндзя, герой. Это Из плохих. хороший. Он хороший? Да. Ты так думаешь? Давай мы посадим на машину. О, если он хороший. Значит, на полицейскую. Нет, я хочу на желтую. На желтую, давай. На Бамблби. Ты можешь наверх его посадить. Опа, опа. Ух ты! Давай уберем. Здорово вышло. Сейчас только машин много. Будешь играть. Это из черепашек ниндзя, да? Ну что, всем пока, ребята. Увидимся в следующей серии.